Продолжаем нашу трилогию. Это у нас вторая часть. В ней я вам расскажу и покажу, как почистить систему охлаждения в ноутбуке Packard Bell .S и как заменить пасту. Для этого нам нужно будет снять вот этот вот радиатор. Крепится он у нас на болтах вот таких вот, их нужно открутить. Откручиваем, выбираем. Так. Чтобы нам поднять, нам нужно еще соединить коннектор питания кулера. Соединяем коннектор, поднимаем систему. Вместо термопасты здесь используются термопрокладки вот такого типа. Возьмем кисточку и почистим перчаточку. Термопрокладки убирать не будем. Мы просто возьмем сейчас и намажем немножко термопасты, чтобы контакт был лучше. Потому что термопаста, она никак не заменит термопрокладку, хоть какой ты слой ее там намажь. Это уже опыт. Термопасту намазали, теперь одеваем систему охлаждения обратно. Подключаем коннектор питания кулера. Ну, в принципе, это и все. Вот и вся очистка. Продолжаем нашу трилогию. Это у нас вторая часть. В ней я вам расскажу и покажу, как почистить систему охлаждения в ноутбуке Packard Bell .S и как заменить пасту. Для этого нам нужно будет снять вот этот вот радиатор. Крепится он у нас на болтах вот таких вот, их нужно открутить. Откручиваем, выбираем. Так. Чтобы нам поднять, нам нужно еще соединить коннектор питания кулера. Соединяем коннектор, поднимаем систему. Вместо термопасты здесь используются термопрокладки вот такого типа.
кисточку и почистим перчаточку. Термопрокладки убирать не будем. Мы просто возьмем сейчас и намажем немножко термопасты, чтобы контакт был лучше. Потому что термопаста, она никак не заменит термопрокладку, хоть какой ты слой ее там намажь. Это уже опыт. Термопасту намазали, теперь одеваем систему охлаждения обратно.